Первым делом с утра, распахнув глаза, я себе говорю: проснись и пой. Все у нас в голове, мне мудрец сказал, эту фразу я в сердце ношу с собой. Она делает легким мой смелый путь. В голове моей много живет идей, но для счастья мне надо совсем чуть-чуть видеть радость живущих вокруг людей. Не боясь спотыкнуться, иди вперед. Мир полюбит тепло твоих добрых глаз. Ты молчишь, и я знаю, что счастлив тот, кто умеет жить здесь и сейчас. Добрый вечер, Москва! Впервые морщинки коснулись лица, две тонкие нити окутали очи. Я в зеркале вижу начало конца, как вижу в окне наступление ночи. Впервые коснулась души моей грусть, едва уловимая, но с перспективой. Я в будущее вижу изогнутый путь, местами несчастный, местами счастливый. И первых потерь нескончаемый груз на сердце лежит тугим покрывалом. Пусть стих мой глаголит из тысячи уст, из чьих-то с надрывом, из чьих-то устало. Холодный рассвет сторожит у крыльца. Все лето прошло так много и мало. Я в зеркале вижу начало конца, но верится мне, это только начало. Поздний рейс, под гул чужих разговоров я молчу. Мне важно не выдать драму, как хотелось в окна увидеть горы и тебя за руку держать упрямо. Самолет летел прямиком в столицу, и глаза врезались в ночное солнце. Я боялась взглядов в чужие лица рассказать, как странно теперь живется. Как тоска по дому съедает душу, как меня на год поместили в вакуум, где свобода стала ревнивым мужем, как этот брак оказался браком. Рейс окончен, мой самолет посажен, я плетусь по трапу последним. Знаешь, мне впервые сделалось очень страшно от того, что ты меня не встречаешь. Не губите меня, не надо, у меня ж вся весна впереди. Вас так честно играла прохлада, но никак не давала уйти. Не целуйте мои запястья, я еще не встречала бед, так нечестно пророчил счастье ваших глаз потускневший цвет. Что вы любите? Кем любимы? Мне рассеянно не понять, почему, пробегая мимо, вы решили меня обнять. Почему так с тоской и сладко вы впивались в мое лицо? У меня на руке перчатка, у тебя на руке кольцо. Вам такого вовек и не снилось, вы такого не смели желать, и опять беспросветно влюбилась в вашу глупую, грубую стать. Шепот горький, но что, синица,
полетишь под мое крыло. Так хотелось остановиться, но все дальше меня несло. Мне все эти забыть рассветы, но опять на твое крыльцо. У меня на руке браслеты, у тебя на руке кольцо. Тебя хоть там любят? Скажи мне, не мучай. Тебя хоть там любят? Запомни, послушай. На всякий пожарный, на экстренный случай, чтоб не было трудно, я вытрясла душу. Чтоб больше не думать и больше не помнить, чтоб снова тревогой тебя не изранить, я вытрясла душу вон и не помню. О, Господи, дай мне короткую память. Тебя хоть там любят, лелеют, целуют, тебя обнимают. Ты счастлив, ты весел. Нет, нет, не тоскую, нет, нет, не скучаю. Я вытрясла душу вон и не кресь. Не холодно хоть, не грустишь, не измучен. Зима, говорят, будет нынче суровой, на всякий пожарный, на экстренный случай. Я вытрясла душу вот ими и слово, что больше не выглядеть слабой и скучной. Но помни, родных не бросает, не губит. Чего же молчишь ты? Скажи мне, не мучай. Тебя хоть там любят? Тебя хоть там любят? Мне страшно с тобой, и в общем, и целиком. Кончается день, и вечер сулит разлуку. Скажи, почему всегда, когда мне легко, ты рядом со мной и держишь меня за руку? Не может понять душа в молодой груди от мыслей дурных, не может она отвлечься. Скажи, почему, когда я схожу с пути, ты словно Иуда готов от меня отречься? Не то чтобы боль, но очень тугая грусть на сердце мое в такие минуты садится. Скажи, почему, когда я боюсь уснуть, тебя не найти и даже не прозвонить? Не думай, не плачусь, но все же мне не близка такая вот дружба, где в горечи одиноко сегодня меня до жути взяла тоска, но я не смогла найти до тебя дорогу. И я не виню тебя, это все не грех, но мысли об этом схватили меня за живое. Ты любишь во мне веселье и громкий смех. Мне страшно с тобой. Ты делишь меня на двое. Спасибо. Спасибо. Но на самом деле, честно говоря, я сама себя иногда делю на двое. Я знаю, что многие из вас, так же, как и я сама, любят мои произведения, написанные от лица мужчины. Стихотворение. Я прошу вас представить, что я мужчина. И первое стихотворение посвящается всем женщинам на планете. Оно называется «Вечность». Нет никого капризней моей подружки. Все ей не так, чего бы я ни затеял. Мне говорят, нашел бы себе простушку, вечность любить.
бессмысленная затея. Я бы нашел, да разве ж такое счастье, год поживешь, другой забудешь волком, мне бы особую, самой пиковой масти, с мудрым лицом и взглядом шальным и колким, с чувственным телом, глазами черней ночи, с голосом, что в любые вольется струны, грустной моей души та так захохочет, что и не снилось даже ветрам безумным. Есть у меня еще две барышни на примете, имя им жизнь и смерть, и они опасны. В первую я влюблен больше всех на свете. Знали бы вы, до чего же она прекрасна. Юная, озорная, с наивным взором, верит любому слову и любит лето. Я бы дарил ей море, дарил ей горы. Эх, Дане так уж имеет это. А со второй все сложно, она загадка, строгая, да и нрав у нее не очень. Может ворваться в дом, словно вор, украдкой, и на себе женить, если так захочет. Спать не могу, ах, сколько в ней жгучей силы, в той, что я как бы выбрал своей невесты. Как я хочу, чтоб вечность меня любила, как я хочу, чтоб вернула мне радость детства. Вечность не любит, жизнь зажила со всеми, смерти боюсь, а что, если все впустую? Сдался я и пошел по обычной схеме, выбрал себе в невесты совсем простую. Время летело, и я привыкал к обычной женщине. Та терпела мои упреки, слушала молча, любила мои привычки, шла за мной вслед по самой кривой дороге, все принимала, видела, как на ладони сердце мое, во взгляде храня беспечность. Время летело, и вдруг я однажды понял, что для меня она превратилась в вечность. Кровь в моих жилах рядом с такой стынет, как же я счастлив с ней, и как счастье шатко, имя ей жизнь. Но если она покинет, смерть заберет с собой, словно вор, украдкой. Человек, все, мол, женились, а ты как чудак, затворник. Скучно поди одному коротать свой век. Я, не вникая, слушал и думал, сегодня вторник. Вторник, а это значит, что завтра в путь. Надо домыть тарелки, заехать к маме. Время летит, и время не обмануть. Я, не вникая, слушал, ища глазами кепку свою. На случай, что завтра дождь. Мокнуть не дело, ведь все ж самолет, не поезд. Зонта с собой в Америку не возьмешь, а в голове звенело, очнись, где совесть? Совести нет, я совести дал отбой. Скольких я спас, не выбрав своей невесты. Мне не бывает скучно самим собой, даже напротив, занятно и интересно. Выспаться бы,
всю вобрать тишину. Громко сверлили стены мои соседи, мне говорят, нашел бы себе жену. А в голове промчалось, она не едет. Собраны сумки, тетрадь бы не позабыть. Эх, как нелепа жизнь без любви к искусству. Мне говорят, дурак, научись любить. Я, не вникая, слушал и думал. Today's Tuesday. Эти стихи, если честно, дались мне с трудом. Сразу не скажешь, ведь рифма подобием вальса хочет сегодня сквозь гордость поведать о том, как я тебе благодарен, что ты не давала мне шанса. Если б не этот печальный на первый взгляд факт, стал бы я доброй судьбой, избалованней принца. Если б не ты, то поверь, я бы так в жизни своей бы, увы, ничего не добился. Но ты слепа к моим чувствам, куда мне их деть? Выбросить глупо, бессмысленно и аморально, и чтобы в пропасть без памятства не улететь, я свои силы потратил на то, чтобы стать гениальным. Верится мне, что теперь невозможного нет. Сердце мое, закаленное, словно из стали, бил бы из уст моих этот неистовый свет, если б все люди на свете любым бы меня принимали. Спасибо. Ты смотрела, и было видно, до чего ж ты меня не любишь. Как бессмысленны наши ночи, вереницы похожих дней. И никак тебя не обнимешь, и ничем тебе не разбудишь, и от этого осознания все тревоги растут вдвойне. Ты молчишь, я не смею тоже завести разговор тяжелый, мне все верится, что однажды переменишься ты ко мне. Боже правый, не будь жесток, и прошепчи мне хотя бы слово. Ты же видишь, как я несчастен в этой замке тишине. Но ты смотришь и пьешь сухое, и я вижу, как ты пьянеешь, как становишься снова нежным, и я это терплю опять. Мы сидим за столом с тобою, я болею, и ты болеешь, только каждый своей болезнью вином ее не унять. И поэтому я сегодня отпускаю тебя из дома, отпускаю тебя из сердца окончательно, навсегда. Потому что нельзя растаять, и, конечно, нельзя согреться, а глаза, что не видят света, с ледяными кусками льда. Совсем безразлично, ты очень хорошая, как ни крути. Я просто давно ко всему апатичен, и нравится мне, что нет страсти в груди. Проснусь поутру, никого не тревожа, открою балкон, полной грудью вдохну. И нравится мне тишина у прихожей, известная только лишь мне одному. И снова прошло долгожданное лето, я очень устал находить и терять. Настолько устал, что мне нравится это.
никем не тревожись, ложится в кровать. Следующее стихотворение я читаю очень редко. И сейчас, воспользовавшись тем, что я читаю произведение от лица мужчины, я его вам расскажу. Это, наверное, мое самое резкое и грубое стихотворение. И прежде чем его прочитать, я хочу сказать, оно не касается никого из сидящих сегодня здесь, в нашем зале. Просто вы его любите, поэтому я его прочитаю. Меня тошнит от вас, от всех. Простите, слишком откровенно ваш злобный и противный смех, больничен кипяток по венам. Мне неприятно наблюдать, как вы ласкаете друг друга и как кидаетесь в кровать, когда одолевает скука. Мне неприятны ваши сны, которые полны разврата, когда в преддверии весны вы без стыда визжите матом. Берете, что попало в рот, и нажираетесь до рвоты, для вас тупоголовый сброд. Вся жизнь — веселая суббота, что не поступок, новый грех, что не любовь, то вновь измена. Меня тошнит от вас, от всех. Простите, слишком откровенно. На самом деле этому стихотворению больше 10 лет, и следующее стихотворение новое, и оно как раз-таки о том, что все то черное, что мы видим в других людях, на самом деле, по большой сути, есть и в нас самих, поэтому давайте смотреть на других, на мир добрыми глазами и стараться видеть только хорошее. Ты говоришь мне, он шаг и пойдет на дно. Мол, у него душа черная, он злодей. Но в суматохе дней ты не учел одно. Как ни крути, мой друг, мы отражаем людей. Если в твоих глазах стал человек лжецом, или наоборот, лжец перестал хитрить, это твоя душа или твое лицо просят его солгать или себя раскрыть. Если твоя жена больше не хороша и расцвела собой та, что проста на вид, осознавай, мой друг, это твоя душа дарит огонь другим или его гасит. Если прозрел слепой или зрячий ослеп, если молчит болтун или поет немой, знай, это ты даешь и отнимаешь хлеб. Дай мне раскрыться, друг, высветли облик мой. Будь в своих мыслях прост, все полюби вокруг. Пусть чистота души будет, как у детей. Самый заклятый враг станет тебе, как друг, если поймешь одно, мы отражаем людей. Спасибо. Ну и прежде чем уйти на небольшой перерыв, я хочу рассказать еще одно важное для меня стихотворение. Как я уже сказала, путь к себе, путь к счастью непростой, и те непростые, грустные порой события, которые происходят в нашей жизни, первые разочарования, потери, неразделенная любовь, мне кажется, даны нам для того, чтобы мы были сильнее и впоследствии, найдя свой путь, смогли уверенно, смело по нему пройти. И вот следующее стихотворение «Благодарность».
такому непростому опыту, оно так и называется. Спасибо. Спасибо. Спасибо, моя бесконечная сила. Мне кажется, все же разлукам назло, что жизнь понапрасну ни с кем не сводила, и как ни крути, мне ужасно везло. Спасибо, моя быстротечная память, за то, что и пусть, как заправский простак, я светлое в мыслях сумела оставить и все позабыть, что случалось не так. Спасибо, надежда и странная вера, за то, что вы сердце мое, не щадя, учили любить без границы, без меры, и вновь возвращаться навек уходя. Спасибо, мое бесконечное время, за то, что, не зная начала и концов, во взгляде моем не оставило тени, и сильно мое не меняло лицо. Спасибо тебе за ненужное, немило. Желаю всем сердцем, ох, как его жгло, чтоб жизнь понапрасну ни с кем не сводила, и чтобы тебе, как и мне, повезло. Спасибо. Спасибо вам, спасибо, Николай.